Крупнейшая общественная автотранспортная организация Украины стремится к большему сотрудничеству с государственными ведомствами. 25 декабря в Министерстве инфраструктуры ВООАП обсуждала ситуацию в отрасли с представителями государственной автомобильной администрации и государственной инспекции по безопасности на наземном транспорте. В частности были рассмотрены новые назначения на государственные транспортные должности. Как отметил президент Всеукраинской ассоциации автоперевозчиков Игорь Шкиля, новый министр инфраструктуры Владимир Казахстан. Давно известен как настоящий транспортный профессионал, поэтому сотрудничество с ним ожидается чрезвычайно плодотворным. Кроме того, Верховная Рада в последний день своей работы в этом году распределила комитеты. В частности, комитет по вопросам транспорта и связи доверили Борису Колесникову. Игорь Шкиря, который является членом этого комитета в течение трех парламентских созывов, отметил в назначении экс-вице-премьера значительный позитив. В первой такой дискуссии, разговоре с депутатами, который состоялся буквально там в течение 10-15 минут, Борис Колесников сказал, что автомобильный транспорт ⁇ это главная проблемная составляющая нашего комитета. Я вам скажу, что это, это хороший месседж. До этого руководители комитетов так не говорили, потому что, возможно, многие не представляли по количеству проблем. Борис Викторович, мы в прошлом году его вместе втянули в эту проблему. Вы знаете, что мы провели несколько круглых столов по вопросам борьбы или там по нелегальному рынку автомобильных перевозок, и он вынужденно вник в количество этих проблем и сегодня поставил на первый план в решение вопросов по автомобильному транспорту. В ходе совещания представители Министерства инфраструктуры отмечали значительную активизацию работы с общественными организациями. Первый заместитель министра Константин Ефименко отметил, что именно благодаря жалобам и предложениям членам ВООВАП было отклонено предложение о передаче права проведения конкурсов на маршруты в регионы на паритетной основе. Мы порадовались с президией ВАПа, порадовались с нашими коллегами и приняли решение оставить конкурсы тут в Украине. А відповідальним за це буде профільний департамент, департамент автомобільного транспорту. Але для того, щоб не було жодних питань, ми вводимо ввели уже, підписали наказ і в раду ввели представників ВАП, які будуть приймати участь на всіх конкурсах, для того, щоб ми вирішили всі проблемні питання, які є. В свою очередь, руководство Всеукраинской ассоциации автомобильных перевозчиков также в 2012 отмечает наибольший прогресс во взаимопонимании с транспортным ведомством за всю 15-летнюю историю организации. Президент ВАП настроен и в будущем подобное сотрудничество углублять. У нас буквально вот в течение 2012 года, особенно в последнее время, наладилось ну, впервые за долгий период времени, хорошая, конструктивная работа э, с Мининфраструктуры, э, конкретно вот с Константином Алексеевичем ему спасибо, потому что э, он ну, много в последнее время уделял внимание автомобильному транспорту, сам проникся уже всеми этими проблемами перед присутствующими на заседании отчиталась о проведенной в 2012 году работе Государственная инспекция по безопасности на наземном транспорте. По словам заместителя главы ведомства Геннадия Рака, в 2012 году территориальными органами Укртрансинспекции совершено более 5000 проверок по местонахождению субъектов и лицензионных условий. За это время было проверено более 177 тысяч автотранспортных средств. Из них 10% машины, которыми предоставляют Услуги по перевозке пассажиров и грузов нелегально. Виявлено майже 52 тисячі порушень законодавства про автомобільний транспорт, з яких більше 40% скоєні, скоєні нелегальними автоперевозниками. За результатами розладу матеріалів про, про порушення. 1050 ліцензій анульовано. В той час видано більше 18 тисяч приписів і розпоряджень щодо усунення виявлених порушень та застосовано фінансових санкцій на загальну суму біля 16 мільйонів гривень, в тому числі з цієї цифри 46% за нелегальні перевезення. Как отметил Геннадий Рак, с целью выведения с рынка предоставления услуг пассажирского автомобильного транспорта автоперевозчиков, которые фактически осуществляют регулярные перевозки, маскируя свою деятельность под нерегулярные, регулярные, специальные или перевозки для собственных нужд, Совместно с ГАИ, ГАСБЭП МВД Украины и ГНС Украины проведено более 2000 совместных рейдовых проверок. В результате запрещено к эксплуатации 194 транспортных средства, осуществлявших деятельность вне правового поля. Однако все эти, казалось бы, громкие цифры не очень впечатлили участников собрания. Игорь Шкири отметил, что в последнее время работа Укртрансинспекции, так сказать, притормозила. И сейчас из регионов иногда поступает информация о коррупционных действиях инспекторов. В частности, президент ВАБ назвал пять областей, в которых наблюдается наибольшее количество нарушений со стороны представителей Укртрансинспекции: Ивано-Франковская, Закарпатская, Сумская, Черкасская и Полтавская. Несколько так месяцев уже, как бы мы в щадящем режиме подходили к транспортной инспекции, э, ждали и продолжаем ждать от нее решительных действий по борьбе с нелегальными перевозчиками но я вам скажу, что за время проведения евро и предвыборной кампании, когда мы немножечко сбавили темп по борьбе с нелегалами, я вам скажу кому-то из руководителей транспортных инспекций в регионах показалось, что это навсегда. показалось, что снова хлеб с маслом будет возвращаться. Такого не будет. мы за этим очень пристально и внимательно следим. Нынешнее совещание было примечательным еще и тем, что наконец-то удалось привлечь хотя бы к обсуждению представителей региональной власти. И к удивлению многих перевозчиков, они выступали за поддержку реформ, нарекая в первую очередь на несовершенство законодательства. По проведению конкурса я посмотрел сейчас новые вот эти положения. К вам, господин Петухов, обращаюсь. Значит, сколько мы вам по разъяснению по конкурсу? У нас без конца. Когда я пришел, сказал так, у нас вот здесь сидят перевозчики полтавские, они подтвердят, значит, что для меня нет ни кумовьев, ни сватьев, ни братьев, ни знакомых, хотя я сам 25 лет в бизнесе. Все на равных условиях. Но такая идет непонятка, что мы сами не можем разобраться. Вот. Высказывались представители обл. администрации и по поводу слишком слабых наказаний для перевозчиков, которые осуществляют нелегальную деятельность. По их мнению, 1700 гривен штрафа не смогут остановить противозаконные перевозки. Потрібні неадекватно жорсткі методи за те, що вони проводять нелегальне перевезення пасажирів з метою одержання прибутку. Для цього потрібно, якщо є в нас можливість вибувати в Верховній Раді саме закон, повинно бути чітко за це порушення повинна бути конфіскація транспортних засобів, і ми спокінчимо з тими нелегалами раз і назавжди. Одним из пунктов нормализации работы рынка пассажирских автоперевозок является создание новой маршрутной сети. Как уверяют в Укртрансинспекции, работа в этом направлении уже начата и рекомендации Всеукраинской ассоциации автоперевозчиков будут очень кстати. С жовтня поточного года э, обеспечено введение единого э, реестра межобластных автобусных маршрутов, общего использования и безоплатне э, проведение конкурсного отбора среди автоперевозчиков за участю. Представники органов влади, під педагоги и министерства. До складу входят представители громадських и правоспилковых организаций, в том числе и представники ВГОВА. Как отметил первый заместитель министра инфраструктуры, 2012 стал годом прорыва в отношениях СВА, благодаря чему работа по созданию цивилизованного рынка перевозок тронулась с места. Під головуванням віце-прем'єр-міністра у 2012 році у нас було по загальним спільним тематикам проведено три круглих столи, було проведено 18 засідань профільного комітету транспорту. Як наслідок, міністерством ініційовано і прийнято 5 законопроєктів, п'ять проєктів рішень уряду, видано 18 наказів. Стоит отметить, что эта работа в первую очередь законотворческая. На практике перевозчики все еще не ощущают новых условий работы. Перевозчики сами предоставлены сами себе бьют, извините за выражение, морды, палят автобусы, даже стреляют э, и так далее и тому подобное. То есть идет э, настоящая вендета. На сегодняшний день право права всего замовника перевезен перевозника в основном не обов'язки. Хоча і обов'язки передбачені у замовника перевезені підучи на законодавство, але, на жаль, деякі частини обов'язків перекладаються на самих перевізників. Це і утримання інфраструктури, облаштування маршрутів, виготовлення паспортів, погодження власниками переїздів і таке інше. Однако, несмотря на трудности, президент ВАП Игорь Шкиря призвал руководителей ассоциации в регионах не сбавлять оборотов и продолжать как привлечение новых членов в организацию, так и общение с властью на местах. Поэтому нам э, нужна серьезная поддержка э, в регионах и на уровне областей, и на уровне городов, э, потому что большое количество проблем, э, тех, с которыми сталкиваются перевозчики и ставят решение их задач и перед министерством, и перед профильными ассоциациями, как раз во многом связаны с регионами, с региональной властью и городскими властями. Среди прочих проблем сегодняшнего дня рынка автоперевозок был поднят и вопрос обновления подвижного состава. Он требует немедленных действий. Однако Госпрограмма развития автотранспорта на период до 2015 года пока не утверждена правительством и все еще вызывает немало нареканий со стороны перевозчиков, так как основное финансирование ляжет на их плечи. Парк автобусов общего пользования на 71% состоит из автобусов малого и особо малого класса пассажировместимостью до 24 мест включительно. При этом большие и особо большие автобусы составляют соответственно 4% и 1%. оптимальной с точки зрения научных расчетов структуру есть следующее соотношение. Особо большие 8%.

По словам Дмитрия Петухова, оптимальный на сегодня парк требует 12 800 автобусов особо большого класса, 24,8 тысяч большого и 4250 машин средней вместимости. Однако, по мнению самих перевозчиков, это далеко не все проблемы отрасли. Например, требуют отмены некоторые просто бессмысленные документы. Поляками разговариваешь, они не понимают, говорят, ну как это, ну у вас же водитель, кировец, он же учился. Да, учился. Четыре там или полгода учился в автошколе. Он же знает, как есть, знает. А для чего только, такое, я не, не разумею. Что это таки? Вот такие у нас придумали паспорта. Для чего? Для того, чтобы зарабатывать деньги. Кроме того, к давно известным проблемам с правоохранительными органами, которые нередко занимаются покрыванием незаконных перевозок, прибавились вопросы и к другим государственным структурам. Даже сейчас тут нагляд. Вовше окрема структура, яка зовсім не має права займатися пасажирськими перевезеннями е, саме населенням. В той же час вони під перекриттям цих диспетчерських пунктів відкрили по суті нелегальні підприємства по перевезенню пасажирів лиховим транспортом. Хіба це нормальна ситуація? І сьогодні чомусь податково теж не дивиться на це на цю ситуацію. Адже йде е, ре, реально йде нелегальний бізнес. Присутствовал на совещании и руководитель, наверное, главного на сегодня партнера в Ассоциации международных автоперевозчиков. Он поднял не менее актуальную на сегодня проблему ⁇ цена и качество топлива. Никто не влияет на этот э, синдикат, можно так сказать. Поэтому, на мой взгляд, мы должны сегодня об этом говорить. Я уже не говорю о качестве. Посмотрите, какой дизель, кто может выехать э, вовремя и каким образом, скажем, можно доехать до э, пункта назначения. Все эти и другие проблемы сейчас активно прорабатываются специалистами МИН-инфраструктуры совместно с представителями общественных организаций, среди которых Ива. Мы э, с Игорем Николаевичем достигли сгоды о том, что как минимум э, в рабочем порядке мы встречаемся раз на месяц, как минимум. А в таком широком формате э, раз на два. Три місяці для того, щоб ми могли проговорити, поділитися спільними питаннями, спільними проблемами, які є у нас настрой Міністерства інфраструктури на сотрудничество ВАП всіляють в автоперевозчиків оптимізм. Осталось дождатися внедрення всіх рекомендацій в законопроекти, а їх уже в жизнь.